Всем привет, Шкода, А5, всеми любимая, рестайлинг. Меняется жопа, пригнали ей, и ляда меняется. Вот новая панелька сзади, новая, которая будет меняться. Все вырубилось, и будет ставиться лонжероны, уже подвисли, короче, подкривились. Надо тянуть, не знаю, будут тут тянуть, не будут. Вот свободные детали. А потом ее будет, наверное, продавать набито, накрашено. Конечно, Шкоды гниют от слова пипец. Особенно вон тут контактные точки уже выгнили. Так что вот так.